Поехали. Ваш костер затух, и вам снова нужно его разжечь? Поджопник поможет вам. Горит костер. Только сейчас все улетит. Нифига не разожжется. Ну там видел это. Давай-ка. Ну, там можно будет мучку Пламя. поставить. Пламя добавишь, да? Пламя добавишь, да? Вот, разжег. Блин, как надо. Покупайте поджопник. Идеальное средство для розжига вашего костра. Мама, тоже надо всего мелочи, да?